Друзья, привет! Вы на канале Дэн Тюнинг, я Денис Иванов. Сегодня у нас на обзоре очень интересный веломотор, очень необычной конструкции. Это ГДРовский двигатель MAF. Выпускали их в 50-х годах в Восточной Германии. Рабочий объем двигателя 50 кубических сантиметров. Мощность двигателя 1,3 лошадиных сил при 4000 оборотов в минуту. Эта мощность позволяла разгоняться велосипеду до скорости 35 км в час и расходовать всего 1,5 литра топлива на 100 км. Этот моторчик на обзор предоставил нам постоянный зритель нашего канала Вадим из города Рига. Вадим, огромная тебе благодарность. Сегодня, благодаря Вадиму, мы сможем посмотреть со всех сторон этот двигатель, посмотреть его устройство. Я его полностью разберу. У нас даже есть инструкция к этому мотору. Она на русском языке. Восточная Германия, она была социалистической. И эти моторы поставлялись в СССР. Производили эти двигатели на предприятии прибора и арматуростроения имени Карла Маркса, город Магдебург. Книжка в очень хорошем состоянии. Никаких отметок в ней, записей нету. Она чистенькая. Ну, видно, что оригинальная, старенькая, с пожелтевшими страницами. Здесь описано устройство, крепление, как этот двигатель выставляется правильно, настраивается, ремонтируется. Конструкция этого двигателя действительно очень интересная. У нее необычный коленвал. Я сейчас вам рассказывать не буду. Да и конструкция картера необычная. Сейчас вы сами все увидите. Вот за этой крышкой у нас зажигание. Зажигание кулачковое. Вот здесь непосредственно прямо на цилиндре у нас стоит впускной патрубок карбюратора. Установлен карбюратор ФЭП Berliner Vergasserwerk. Этой же фирмы карбюраторы устанавливались на мотоциклы МЗ. Вот он значок. Есть у этого моторчика сцепление. Вот здесь вот ставится тросик. И есть выжим для того, чтобы прервать передачу крутящего момента на заднее колесо. Это у нас обратная сторона двигателя. Вот таким образом на раму крепился мотор вот этими двумя хомутами. И с помощью звездочки такая же ответная звезда ведомая ставилась на само колесо. И при помощи цепи происходила передача крутящего момента на заднее колесо велосипеда. То есть с этой стороны, видите, все сделано по максимуму с минимальным выступанием. Даже обратите внимание, что здесь нет выхода коленвала. Когда мы разберем, вы сами все увидите. То есть эта стенка картера просто глухая. Таким образом удалось добиться компактности, и ничего как бы за заднее колесо здесь не цепляет. Также здесь у нас находится компактный глушитель. Он разбирается, вот тут гаечка откручивается, внутренности можно почистить. Ну что ж, а теперь давайте потихонечку разбирать и смотреть конструкцию этого двигателя. Ребята, вижу, что карбюратор очень простейший, как на газуле, потому что у него есть только винт упора дроссельной заслонки. То есть вы можете прибавить, убавить обороты, но винта, который бы регулировал качество смеси, на этом карбюраторе нет. То есть это такая простейшая капельница. Есть утопитель поплавка, который позволяет немножко обогатить смесь при запуске. И все. И сетчатый фильтр, обычный, такой же, как на газульках, как на старых советских мотоциклах. Для запуска можно закрыть заслонку, обогатить и открыть. Простейший фильтр. Конечно, он очень плохо фильтрует воздух. По возможности от такой конструкции надо избавляться. Да, конструкция такая, что не подлезть сюда накидными и торцовыми ключами. Приходится крутить вот так вот аккуратно обычным рожковым ключом. Вот такой интересный глушитель. Литой алюминиевый патрубок выходит. И давайте разберем глушитель и посмотрим. Все-таки не каждый раз предоставляется такая возможность, когда можно все разобрать и заглянуть, посмотреть устройство. Система эта разбирается вот таким образом. Вот, собственно, и весь глушитель, ребята. Газ выходит отсюда и пошел вот так вот между пластинами
полусекторами и потом выходит уже непосредственно вот сюда. Там просто щель. Вот и весь глушитель, ребята. А самое главное, как удобно его чистить. Помыл, пополоскал, шух-шух. Я думаю, что вся эта система еще дополнительно отсюда откручивается. Вот гаечка, вот гаечка. То есть все можно разобрать, почистить. Вот такой вот интересный глушитель. Импровизированный стапель. Это кусок трубы велосипеда. Теперь, я думаю, нам будет удобно снимать головку и снимать систему зажигания. Начнем с головки. Свечка тут стоит уже советская. А17Б. Это уже не родная свеча. Моторчик, кстати, по словам хозяина, пытался работать крайний раз, но не очень у него получилось. Что-то какая-то с ним проблема есть. Что-то он попыхтел, подал признаки жизни и, наверное, умер. Конечно, ребят, 50-е годы. В 52-м или в 54-м году начали выпуск этих двигателей. Конечно, пора уже было устать с таким воздушным фильтром не один раз. Кстати, камера сгорания чистая. И с какими-то следами блеск. Видимо, что-то там развалилось внизу. Обычная сферическая камера сгорания без смещения. На 4 болтах крепится головка. Здесь еще есть, кстати, прилив, похожий как на декомпрессор. Но здесь в этой головке его нет. Возможно, были модификации с декомпрессором. И еще отлито вот такое ухо. Видимо, при помощи этого уха было дополнительное крепление двигателя на раме велосипеда. Ну вот и все. Простейшая головка. Цилиндр внутри блестящий и не ржавый. Продувка двухканальная. Вот я вижу, что вот один продувочный канал, даже вам видно сейчас. С противоположной стороны находится такой же продувочный канал. И вот здесь вот стоит уже выхлопное окошко. То есть простейшая продувка. Вот и наше выхлопное окошко. Кстати, обратите внимание, как болтается зажигание. Нормально, конечно, кулачки с таким люфтом работать не будут. Видимо, уже развалились подшипники коленвала. Сейчас мы разберем и все это увидим. В чем там проблема. Резьба на зажигании левая. То есть гайка откручивается у нас в правую сторону. Снимаем маховик. И нашему взору открывается зажигание. Это у нас кулачковая система зажигания. Причем здесь сразу отсюда с катушки выходит уже высоковольтный провод. То есть она же, видимо, первичная там внутри, вторичная обмотка уже сразу как катушка. Все здесь. Стоит отдельно конденсатор, кулачки. И вот здесь еще есть катушка. Это, по всей видимости, световая, потому что вот выходит провод сюда, контакт. Я снимаю отсюда зажигание. Вольтный провод снимается тут легко. Все, плоскогубцами аккуратно я гаечку эту отпустил. И можно теперь аккуратно пальцами открутить тут все это хозяйство. Так, все. Разобралась. Вот такая пружинка тут стоит. Зачем, не знаю. Что-то поджимает. Что поджимает, правда, непонятно. Может, там какая-то втулка стоит. Болтается. Возможно, подшипником хана. Главное, чтобы не посадком.
Да, ребята, здесь очень необычное сцепление. Вот это ведомая шестерня, и в ней стоит вот такая чугунная, написана букса, и эта букса тормозится в этой шестеренке. То есть вот все сцепление. Первый раз такую конструкцию вижу. Сюда заливается 30 грамм моторного либо цилиндрового масла. О как! И кроме того, завод-изготовитель рекомендует сюда еще добавлять присадку коллоидного графита. Где его только взять, непонятно в наше-то время. Но в 50-х годах, видимо, это была распространенная вещь. В крышке у нас стоят ответный подшипник и стоит механизм выжима. И точно так же здесь стоит подшипник коленвала. С этой стороны стоит втулка и сальник. Втулка у нас как раз таки и препятствует проникновению воздуха. И, видимо, вот та пружина, которая стояла у нас под зажиганием, она прижимает эту втулку, то есть не дает ей отходить и таким образом подсасывать воздух. Стоит тут подшипник ТКФ, Германия. Ну, конечно, очень здорово сделано, все аккуратное, качественное литье. И видно само качество обработки. Да, видите, что место под подшипник даже снаружи обточено каким-то специальным фасонным резцом. И вот здесь тоже обратите внимание, где стоит стопорное кольцо, которое фиксирует подшипник. Здесь сделана выемка, ну, видимо, для того, чтобы здесь проходила шестеренка. И четко, ровно, прям снято за подлицо со стопорным кольцом. Очень аккуратно. Так, ну что, доломаем. Тоже левая резьба. Здесь специальная шайба. И звезда, кстати, сидит на конусе. Качество деталей, конечно, обалденное. Сделано все такое ощущение, как будто на станке ЧПУ. Здесь стоит подшипник, внутри вижу стопорные колечки. То есть вся эта конструкция должна разбираться. И посмотрим, как устроена эта тормозная система. Подшипник уже уставший. Во-первых, у него есть достаточно приличный люфт. Ну и слышно уже, когда он сейчас смазан еще, слышно, что урчит. То есть дорожки, видно, уже повреждены. Подшипник такой будет гудеть, шумно работать. Обязательно надо менять будет. Шайбочка. Вот такая, с усиком. Так, ну вот тут втулка стоит туго. Просто так не разбирается. Надо смотреть, что тут за система. Пока не знаю, как ее разобрать. Сейчас попробую варварским способом. Аккуратно, медным молоточком. О, выходит. Главное ничего не потерять. Так, выпрыгнула у нас. Запчасти посыпались. Так. Можно было, в принципе, сделать прессом, но идет даже так. Так, вот выпал шарик. Шарик там тоже где-то внутри стоит по схеме. Так, ну вот мы и разобрали конструкцию. Теперь можно ее посмотреть подробнее. Вот у нас основная корзина сцепления. Вот эта втулка здесь запрессована. Значит, потом сюда вставляется вот такое кольцо. Оно разрезное. И это кольцо и служит фрикционом, которое как диск сцепления. То есть, когда оно разжимается, фиксируется передача крутящего момента. Когда отпускается, начинается пробуксовка. Здесь у нас получается вот в этой конструкции сам находится разжим. Вот он, смотрите. Ставится сюда вначале пружина, потом вставляется вот этот конус. Там, получается, стоит шарик, и конус под усилием пружины давит на шарик. И сцепление у нас получается всегда включено. Потом, когда мы выжимаем ручку сцепления, происходит давление на шток, и нагрузка отсюда уходит, начинает конструкция пробуксовывать. Но при этом обратите внимание, что несмотря на то, что работает металл по металлу,
Очень даже чистая блестящая поверхность, то есть никаких надиров, задиров, прихватов, ничего нет. Грамотно всю рассчитали систему, и эта система работает. Я думаю, что сцепление здесь не плавное, скорее всего оно включается резко. Ну а тут зачем плавность? И оно так и есть, когда нажимаешь ручку, там есть такая фиксация резкая, то есть как будто что-то прям щелкает. То есть резкий вкл и выкл. То есть вы просто разогнались на педалях, включаете сцепление, пошла передача крутящего момента. Вот такая интересная система сцепления на этом веломоторчике. Ну все, на этом со сцеплением мы окончили. Теперь будем разбирать дальше двигатель. Чтобы нам его располовинить и увидеть коленвал с поршнем, нужно снять нашу имитацию рамы, потому что как раз именно под кронштейнами этими спрятаны еще два болта. Вот они, два болта. Под болтами стоят специальные шайбы. Видимо, мотор сильно вибрирует, и чтобы болты не откручивались, такая хитрая фигурная шайба. Тюкнул я молоточком, и система наша очень быстро разобралась. Вот это у нас задняя крышка двигателя. Она же часть картера и она же часть цилиндра. То есть вот это у нас кривошипная камера, вот это у нас полость гильзы, это у нас продувочный канал, это выхлопной канал и вот здесь впускной. Такую систему я нигде не видел. Даже сейчас на современных бензопилах такого нету. Бывает там цилиндр единое целое с половиной картера. А здесь получается, что картер единое целое с цилиндром. И теперь давайте посмотрим самое интересное, это как устроен здесь двигатель. Итак, внимание! Здесь несколько интересных особенностей. Во-первых, коленвал имеет только одну щеку. Такая система сейчас часто применяется на современных всяких бензотриммерах. И вторая фишка – это гильза. Она просто вставлена здесь. Смотрите, я ее раз и снимаю отсюда. Опа! С одной стороны, конечно, это удобно, наверное, но непонятно, как растачивать этот цилиндр, потому что пустую гильзу точить в станке не очень удобно и неправильно, потому что она поменяет свою геометрическую форму. Поршень, два кольца, обычная схема. Ну и сейчас мы посмотрим конструкцию, снимем поршенек, разберем вот эту систему, посмотрим, как здесь устроен подшипник нижней головки шатуна и обязательно вытащим коленвал, посмотрим, как он там себя чувствует. Вот он наш коленвал. Здесь у него основной коренной подшипник большой стоит, 303. И во второй крышке у него стоит еще один маленький подшипник. Но он все равно в них болтался, потому что уже у него большой продольный люфт. То есть он вот так туда-сюда ходит. Ну и шатается, конечно, тоже сильно уже. Подизносился. Стружку там уже алюминиевую напихала. Но видно, что мотор был в очень хорошем состоянии, он не ржавый, то есть нигде не валялся, следов коррозии на нем абсолютно никаких нету. У него практически отсутствует люфт, вот вообще отсутствует, как будто новый коленвал. Класс. Так, давайте, наверное, начнем с поршня, снимем его отсюда. Палец у нас особо не горит желанием выходить из поршня, поэтому попробую его сейчас погреть. Поршень расширится и палец должен выйти полегче. Натяг уменьшается. Так. Поехали. Поршень у нас горячий, уже дымится аж. Но не лезет палец ни туда, ни сюда. О, пошел. Отлично. Ну, без всяких ударов даже. Все. Верхняя головка шатуна у нас имеет бронзовую втулку. В ней имеется 3 отверстия для смазки. Здесь, здесь и одно сверху. Поршень пока пусть у нас остынет. Он слегка горячеват. Разбираем нижнюю головку шатуна. Здесь у нас стоит всего лишь навсего стопорное кольцо. Угу.
Аккуратно снимаем тут специальные шайбочки. Но вот тут какой-то колхоз. Кто-то, видимо, наверное, пытался что-то подрегулировать. Такой шайбы тут явно не должно быть. Вот эта шайба стандартная. Стальная, каленая. Но тут такая должна, чтобы она удерживала шатун. Здесь нельзя поставить какую-нибудь бронзовую, ее просто сожрет. И вот такие у нас насыпные ролики. Вот так вот. Все у нас осталось тут. Ничего не потеряли. Теперь давайте смотреть детали. Сейчас я их протру. Ребята, идеал. Состояние подшипника вообще просто идеальное. Как будто он не работал. Намека даже нет на какой-то, на какие-то следы износа или еще что-то. Вот такой у нас кривошип. Палец сделан как одно целое с щекой. Да, ребят, смотрю я внимательно на это дело и вижу, что похоже это на втулку, потому что вот с этой стороны видно, что есть фаска. Значит, эта втулка одетая вот на этот палец. Значит, вообще система очень продуманная, можно очень легко ремонтировать. То есть эта втулка отсюда снимается, ставится новая, новые ролики и поехал дальше. Класс. Просто, но в то же время очень все продуманно. Ролики в идеальном состоянии, следов коррозии на них нету, износа тоже. Так что все эти детали можно просто тщательно отмыть и собирать назад. Теперь можем более детально рассмотреть гильзу цилиндра и поршень. Диаметр, поршень, все как на обычном полтиннике, 39,5. Поршневой палец только здесь на 11 мм. Очень хитрый размер, ни 2, ни 1,5. Обычно 10, либо 12. Два толстых поршневых кольца. Посмотрите только, какие они огромные. Просто обалдеть. По сравнению с современными это просто караул какой-то. Причем обратите внимание, что кольца становятся в стык со стопором. Видите? И не закрывают его. Вот так выполнена система, интересно. То есть нахлеста нету. Причем обратите внимание, кольца практически не притерлись. Вот идет белый поясок. Это притертость кольца. То есть как будто кольца новые и притерлись местами. Вот здесь вообще не притерлось кольцо. Вот эту плешь видно. Вот такая интересная конструкция. Здесь вот когда гильза вставляется, конечно, есть очень большие нестыковки по каналам. С ним можно поизвращаться. То есть сделать совпадение каналов, и я думаю, что он выдаст намного больше. Даже вот здесь вот, если посмотреть по каналам в поршне и вот этим вот нижним каналам, которые дают питание продувки основной, очень большие нестыковки, очень. Есть даже вот такой поршенек новый. Обратите внимание, что поршенек этот уже с одним кольцом. И кольцо, кстати, это даже тонкое, стальное и хромированное. Обалдеть, ребята. Ну что ж, друзья, вот такой он веломотор MAF. Благодарю вас за просмотр. Обязательно ставьте оценку и пишите свой комментарий, что вы интересного для себя вынесли из этой конструкции. А у меня на сегодня все. До новых встреч. Пока.